30-й годовщине республики еще один успешный инвестиционный проект готов работать в регионе. Российские очистные сооружения на рынке больше 10 лет. Открытие первой очереди в республике – это новые рабочие места и налоговые поступления в местный бюджет. Вот так выглядят очистные сооружения нового поколения. Качественный полипропилен и надежные конструкции. В простоте и оригинальность проекта. Прямо сейчас современная машина вырезает нужные элементы для будущей автономной канализации. Весь материал отечественный, потому и санкции не помешали. Каждая такая система представляет собой аэрационную станцию для глубокой биологической очистки, что позволяет достигнуть до 98% результата. В процессе задействованы 3 камеры. Это приемная, зона осветления и емкость очистки воды. Очистные сооружения предприятия удобны как для частных домовладений, так и социальных объектов. Принцип работы прост. Готовую систему закапывают в специально отведенном месте и подключают к канализационному выходу. Все нечистоты попадают в камеру. Последняя перерабатывает все это в техническую воду. Здесь у нас находится аэратор, там внизу вот видно сделан. То есть и путем мелкопузырьковой взвеси воздуха разбивается весь ток, который приходит в эту станцию. Ну и здесь надо сразу же сказать, что отличие от других станций в том, что у нас в нашем продукте сток, который приходит, он более залповый, сброс более большой из-за того, что он распределяется непосредственно по всей станции. Сама система у нас начинается от 2 человек постоянного проживания, то есть там, где есть раковина, там, где есть унитаз, и проживает 2 человека. И дальше у нас уходит от 2 человек до поселков. В Ингушетии новое предприятие открыли в рамках двустороннего соглашения компании «Российские очистные сооружения» и правительства республики. Новый проект окажет огромную помощь в решении вопросов очистных сооружений, уверен и глава республики Махмуд Али Калиматов. Мы не будем грунтовые, подземные нарушать. Мы не будем загазывать все наши водоемы. Это принципиальная вещь. И у нас работа непочатый край. Первый производственный цех уже начал работу над новыми заказами. Облегчает труд современная техника, которая позволяет производить столько продукции, сколько потребуется. У нас здесь разделено действительно на зоны. То есть вот здесь делается станция на 8 человек, сзади делается станция на 6 человек. Там, как мы говорили с вами, на 50. Здесь готовят корпуса. И в том углу у нас стоит станок ЧПУшный, который делает раскройки деталей. То есть для того, чтобы минимизировать потери, минимизировать отходы, которые образуются на нашем производстве. То есть вот ребята занимаются, все, как говорится, идет в процессе. То есть вот одна станция, вторая, третья, там делаются корпуса. Гарантия на корпуса 12 лет. Рабочие на предприятии будут местные. Сейчас всем тонкостям работы на оборудовании их обучают специалисты компании. Наша продукция существенно влияет на экологическую составляющую как в Республике Ингушетия, так и в близлежащих регионах. Поскольку, повторяю, результатом работы нашей станции является очищенная вода без света, без запаха. На нашем заводе работают специалисты. Мы создали рабочие места новые. Сотрудники прошли обучение. Наши специалисты из центрального офиса обучили сотрудников, и они готовы к самостоятельной работе. Уникальный симбиоз бизнеса и государства, и он реализован в Республике Ингушетия. Мы запускаем первый цех, и через 2 года мы планируем строительство полноценного большого завода. У нас есть определенные рода разработки совместно с правительством республики. И есть частники, которые готовы у нас покупать, и есть объекты социальные, которые готовы покупать у нас продукцию здесь, в республике. Есть программа, которую мы пытаемся разработать совместно с правительством, чтобы улучшить всю эту систему. Инвестиционная стоимость проекта от 50 до 200 миллионов рублей. Эти затраты рассчитаны на 10 лет работы предприятия в Республике Ингушетия. Это у нас как бы первая стартовая площадка. Я надеюсь, что все у нас пойдет хорошо и будет у нас производство расширяться, потому что на Карабулаке, на промзоне нам уже выделен земельный участок, сейчас идет проект согласования, то есть там производственные площади будут больше как минимум в 5 или 6 раз. В условиях санкционной политики против нашей страны открытие таких крупных предприятий в регионах Северного Кавказа – это в первую очередь забота об окружающей среде, а значит и о жизни людей. Лина Цычоева, Рамзан Зурабов. Новости 24.